Да, да, да. Отлично. А вы лежите первый по посередине. Вот так. Торжественный Все. момент. Все. Ура! Да. Заходите, пожалуйста. Мужчина, первый, первый да. мужчина, да. мужчина. Да. Да. Все, зашел. Музей работал, Ух ты. Да. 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 Я уже Филиппу Лаеру говорю, да, так да. вы идете тоже в музей открывать. Не, не, мы не забрать, Нет, у них лекции. А, у, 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 у них встреча со студентами, да? поэтому они убежали читать Вика, сразу. Да? Ух ты, хорошо? да, ну, расскажите. Это. Дело в том, что э, идея музея на этом факультете витала давно. И э, светлая память декану Виктору Петровичу Бирману начиналось все с этого. Потому что несколько лет уже мы собирали, они собирали экспонаты, мы, мы, помогали им. Но в этом году мы как раз решили довести до конца, потому что такое событие. Поэтому я хочу сказать, что, конечно же, самым бессменным, толкательным, вдохновительным, вот это творческая личность, человек, аспирант, которая действительно вот, неравнодушная. Она сама любит историю, сама выпускница этого факультета, чтобы вы, как ректор, знали, что этот музей мы будем делать дальше, тоже, чтобы вы создали образцовые, показательные экскурсии будут. Мы... У нас, видите, разжигается музей архивный центр, у нас уже зоологический музей хороший. Теперь мы открыли, да, открыли этот музей, так что вот действительно, Виктория, пожалуйста. Здравствуйте, а слова да. Конечно, вы Я скажите, Александр, да? Александр, да? Не, Тут самое главное, и все коллеги, что то, что собраны экспонаты, которые все имеют историческую ценность. Потому что здесь консультантом был была Ольга Борисовна, которая консультант и создатель музея университетского. Поэтому особенность этого музея в том, что он выдержан вот в требованиях музейной справы, и он именно здесь собран весь исторический материал. И хочу сказать здесь Валентин Владимирович, что к созданию музея активно подключились выпускники ФИЗМАТ-Факультета. Да, да проректора, про ректора, налог... ну, это давали. экспонаты, да. все, к сожалению, только почему-то Валентина Ленина не Там уже не А здесь, в не Вчера уже мы тут до вечера. Поэтому я просто хочу сказать, что это работа факультета, такая вот здесь, это все представлено, которое имеет именно не просто картинки, а историческую ценность. Наше музей истории, своих редких фондов, тоже подарим такую редкую фотографию, 57 год, выпускники Херсонского государственного университета. И тоже, так сказать, отрывая от сердца, он понимает, что это музей действующий, поэтому тут видишь, тоже это тебе, это он тебе. найдет э, свое применение. Это кафедра, история кафедры и выпускники. <saiden> <mé Onionisation> <с token> кафедра методики физики. Да. Это не ладно, да. Это это прямо от сердца отрывает. Чувствую, что здесь надежные руки. Ну, еще с Так скажите. Ну, с трудом очень. Я говорю, на моих глазах, как это разворачивалось. Ну, во-первых, когда была другая аудитория, там тоже хотели делать, и постоянно все делалось, это только на энтузиазме Виктории Викторовны. Как она сообразила на ходу, когда у нас перетрубация была, а, она мне рассказывала, да. это уже мистика, Прис, да, приснился, что Виктор Петрович сказал, вот тут будет музей. И, И она быстренько переиграла, говорит, все, да. будет тут. И вот это... Значит, договорились, перевели то туда, то сюда. Она тут сама ремонт со студентами, они целое лето тут возились. Вот сделали полностью, вот это электричество переделали, воду убрали, переставили все. Это только вот благодаря Я только ходил и смотрел глазами. Вот чтобы все такие подчиненные были, декан вообще делать нечего было. Я люблю начать кандидатскую, я считаю. Да. это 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 готовая кандидатская. Ну, да, Сперва уже в да. Года, да. Так я Не прошу говорить. Что... Действительно, конкретное Живу. дело ее. По математике будет да. молодым кандидатом, будет преподавателем, да. доцентом, да. Э, вот. потом доктором-профессором. Да. Да. Вот. И потом будет потом, а опытный человек, вот, но вот, что она себе вот такое, ну я ну, хобби можно сказать или нет, но она просто душу, душу вложила в этот музей. Ученый человек, она знает, что ей надо, она энергичный, она студентов заставляет, сама делает, вот, и как кто смотрит, что она делает, только кто -то и, надо и себе что-то сделать, что надо, да, что-то помочь. Вот, поэтому вот

Хорошо. Ну, я просто, хочу сказать, что меня с 509 аудитории никто вообще не выгонял а вот какая история такая вот получилась мы к 90-летию хотели открыться там и мы не успели тогда вот как-то мы ну, поздно просто кинулись уже и не успели тогда к 90-летию и как-то так все это затянулось и потом, когда Виктор Петрович умер где-то в январе, наверное, уже после Нового года мне приснился сон ну, вот он говорит, так мы, Ласточка, с тобой ничего и не сделали ну и как бы вот... У нас тут крылышками крылышка, да. и, и начало сейчас, работать. Да, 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 аудиторию, этом, так, так, да, будем да, здесь делать. Теперь можно... если мы мы не да. Викторич, извините, уже все сделано, Я сегодня Виктор Петрович просил пофотографировать. наверное, просил он и просил. Я Он вчера, здесь вчера это... уходила 20 минут 12, -го, и то спасибо Вечера. большое нашим ребятам, которые, я говорю, я не знаю, как я буду отсюда уходить, на чем вы будете ехать, на такси, мы тебя завезем, не переживай. Потому что действительно, вот все как-то, ну, силы есть, то есть вот все, ну, у меня давайте поедим. <голос> мы не едим, то есть мы все такое вот здесь, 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 потому что там очень много. Она очень спекция по делам охраны, такие культуры работали часто. И нам будет другое место, мы вручили. Хорошо, вручаем. Да, вручаем, конечно. Нагороджується народжується за царинна Виктория Викторівна, аспирантка кафедра геометриї та математичного аналізу, за активну участь у створенні музею історії, факультету, фізики, математики та інформатики та знаводичного університету. Смотрите, как у нас пошло развитие. Один музей мы да, возобновили, да, второй да, музей мы открыли, да, это да, в течение да, полугода. Да, вот да, так да. мы должны да. развиваться. История отдел, всегда должна да, да, присутствовать. Конечно, это Я говорил, Илья Оренбург, тот народ, который не помнит да. прошлого, у него не Нет, свое будущее, Поэтому мы да. будущее. И, действие... и мы а, просим да. всех приносить

начиная с первого курса, да, пропускать да, через этот музей. А, да. Вот так а подробненько, как, что, где Это будет очень интересно. И думаю, не только Виктория будет это делать, но и мы будем. Валентина Дмитриевна, будем экскурсоводами здесь, с тем, чтобы больше дать содержательнее эту беседу студентов чтобы они знают, я что еще найду здесь. обязательно фотографию когда мне декан кучма вручал такую символическую зачетную книжку вот где-то где тот период и когда первокурсница первокурсница вот только я поступила на физмат и на математику как раз вручал есть где-то такая поэтому в принципе, я думаю, что это очень хорошо. Народ, что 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 вы работать, и еще кто-то хочет сказать, Валентина Дмитриевна, вы? Нет, я про себя, но я просто я просто делала, график, даже, даже слов что работа проделана титаническая. И причем в такие сроки, и надо да, отдать просто. Виктории, и отдать должное студентам, что поддерживали и всем. Отдатожные. А вот этим часам сколько лет? Вот этим часам, я не знаю, сколько им лет. Да, да. это еще так, возле портфона. у нас раньше были, я тоже был студенческий, театр менять. Исчезли у нас, исчезли, да, А строительные отряды, Александр Ильич? Ну, это можно возобновить, да. так, у нас по-другому. Так что есть что взять из прошлого, будущего. Ну, я вам хочу сказать, что Ирина Владимировна мне похожа. Я тоже вижу в коридоре сразу раз. Да, я же вижу, что вы сами здоровы, и он налил. главное мы сделали подарок, я считаю, это большой университету, подарок факультету.

вы же молодец, вы, же даете... вы хорошо знаете экспонаты, что мне в музее, что сюда, это нужно отметить. Не все профессионалы. А я машина на какой молодец, а? Ну, вот же да, как и белый Николай Самелый, Бабай, Антонова. Бабай. Да, Ан